Вам нужно бояться женщин без хотелок. Если женщина говорит, мне не нужно ничего, не надо дарить подарки, цветы, платья, не надо вводить в дорогие рестораны, не надо, мне нормально. Если женщина это говорит, то ее хотелки просто другого уровня. Она хочет трехкомнатную квартиру в центре города, она хочет путешествовать раз в 3 месяца, она хочет ездить на Porsche как минимум, она хочет вообще переехать в другую страну, она хочет открыть несколько бизнесов, она хочет, чтобы ее деньги хватили до конца ее жизни. У тебя уйдет вся жизнь, чтобы заработать на одну ее хотелку. Поэтому не бывает женщин без хотелок, бывают женщины, хотелки которых ты не вывезешь.